Чим важчі часи, тим складніше життя. Чим брудніша політика, тим вище мистецтво і тим більше прагнення людей до етичного очищення. Життя це сполучені судини. Якщо десь зникає віра, згасає надія, то десь вони обов'язково з'являються. Головним джерелом для віри та надії завжди було мистецтво. Часом незрозуміле, іноді несподіване, але завжди невичерпне. ж давайте любити художників. Вони роблять для нас и нашого світогляду, іноді більше, ніж це здається. Найбільше в Європі полотно колекція скіфського золота та скульптури у дохристиянському стилі, такі витвори мистецтва, представлені на виставці з вершин, що проходить у культурно-мистецькому комплексі Мистецький арсенал. Тут розгорнуто три унікальні експозиції, які демонструють культуру нашої держави до часів християнства. Полотно «Хроніка України відтворює історію нашої країни в образах. Для створення цієї роботи розміром 5 на 30 метрів художник з Івано-Франківська Роман Бончук витратив 325 літрів фарби та 45 пензликів. Золоті скіфські прикраси, зокрема чотири пекторалі, представлені в колекції Древо України, а творчий доробок коло Свароже» скульптора Анатолія Куща, присвячений до християнським богам. Головним серед них був творець всесвіту Сварог. Українська мудрость говорить про тому, що там, де коріння, там виросте і гілля. І цю народну мудрість платів Анатолій Кущ, який глибоко копнув історію України. докрестьянскую историю Украины. И изучив эту историю, Антолий Кущ сделал серию скульптур, называющихся Коло Свороже. Колос Свороже это, можно сказать, как зодиак, древнерусский зодиак, древнеукраинский, так как это было на территории Украины. Сворога можно сравнить с Брамой, который создал эту вселенную и является главным среди дохристианских богов. из выставленных здесь богов перекликается с ведической арийской культурой. Сварог можно было бы сравнить с Вишну, и есть одно из его имен – Вишень. Кришня можно было бы сравнить с, Кри, с Кришной, и так и все, все остальные. Сварог – это единственный бог, который только давал духовное прозрение и не давал ничего материального. Все остальные боги этого пантеона Выполняли материальные требования, к которым обращались наши предки, будь то здоровье, хороший урожай, погода, богатство. пектораль это символ царской власти только царь мог ходить на себя это украшение каждый, каждый знак у древних скифов он что-то обозначал если это дракон это говорило на уровне теперешнего генерала если это баран или медведь это где-то на уровне офицера то есть за каждый знак надо было нести ответственность и на пекторале изображенные фигуры они тоже говорили о уровне царя Потому что были богатые цари, были степные скифы, были скифы царские, которые были самые богатые. И то, что здесь выставлено, это в основном принадлежит царским скифам, которые были на территории при Черноморье и нижняя часть Днепра. Украшения цари одевали в основном на какие-то праздники. Женские украшения женщины носили постоянно, но мужчина, он имел эти аналоги, например, сделанные из железы. В бой царь одевал железную пектораль, которая была как элементом защиты и снаряжения. Золотые пекторали цари одевали во время каких-то праздников и торжеств. Сами Скифы был кочевой народ. Они своих ювелиров не имели. Это были, по большому счету, разбойники и захватчики. Они договорились с колониями, которые находились на территории теперешней Украины, что они будут их охранять, а те будут все платить дань. Один из видов даний это было греческое золото. То есть это все произвели или греки здесь, или в Греции. Вещи. То есть, когда царь достигал своей зрелости и садился на престол, для, специально для него изготавливали пектораль, которая передавала его темперамент, его характер, его воинские качества. И по этой пекторали можно было тоже узнать много о хозяине. И он ее, она принадлежала ему, он с ней жил всю жизнь, и когда он умирал, к нему вложили это в погребение. Вообще присутствие четырех пекторалей, четырех символов власти очень редкое. То есть четыре пекторали не собраны нигде. Ни в нашем музее украинском, ни в Эрмитаже даже, нигде в мире. Эта коллекция принадлежит частным лицам, но она зарегистрирована в Министерстве культуры. Она имеет свой номер и может продаваться только на территории Украины. К вывозу эти вещи запрещены.